Удар по многоэтажке, трагедия в городе-миллионнике, прямое попадание в гражданских. Путин согласен на встречу с Зеленским? Шансов избежать переговоров для диктатора все меньше. Заявление из Москвы. Главная проблема решена. Еще один друг Кремля вынужден признать свое поражение. Срочное обращение к США. Судьба российской экономики в руках Трампа. Ограничения для РФ отменяются? Китай вступает в войну, отчет разведки не оставляет сомнений. Еще один шаг к тотальной эскалации. Об этих и других самых главных событиях вечера четверга, 23 апреля. Спасибо, что вы с нами. Говорим о том, что действительно важно. В эфире «Нехта», я Алексей Бурлаков. Начинаем. Днепр снова проснулся от ударов. Ночью российские войска атаковали город, и один из ударов пришелся прямо по многоэтажке. Загорелись квартиры, пожары вспыхивали и в других районах. По предварительным данным, погибли 2 человека, еще как минимум 8 ранены. Среди пострадавших 2 девочки, им 9 и 14 лет. Кроме жилых домов, в городе горели машины и магазины. Спасатели продолжают работать на местах ударов. 1 человек пока считается пропавшим без вести. Это уже не просто очередная ночная атака, а удар по обычным людям, которые спали у себя дома. Продолжаем следить за одним из самых горячих городов РФ. Туапсе уже 3-й сутки живет в дыму после удара по морскому терминалу. Власти Краснодарского края сами признали, пожар до сих пор не потушен. Воздух в городе резко испортился, а продукты горения вместе с дождем дали тот самый черный налет на поверхностях. Жителям выписали ряд ограничений. А именно уменьшить пребывание на открытом воздухе, не открывать окна, чаще проводить влажную уборку помещений, отказаться от контактных линз в пользу очков, промывать нос, глаза и горло, отказаться от курения и при необходимости выхода на улицу использовать маски. Отмечено превышение в 2-3 раза допустимых концентраций бензола, ксилола и сажи в воздухе. Ситуация нормализуется, как только завершится тушение возгорания. Когда людям советуют сидеть дома и не дышать лишний раз, это значит, что история давно выходит за пределы обычного ЧП. Накипело сейчас у всех, мне кажется, да? Это видео я хочу посвятить не тому, что людям не предоставляют бункер, не тому, что в небе творится, в небе летает смог, а все говорят, что нет никакой интоксикации и все в пределах нормы, да? Анкара снова пытается усадить Киев и Москву за стол переговоров. Эрдоган после встречи с Марком Рютте заявил, что Турция работает над возобновлением диалога и хочет в перспективе вывести его на уровень встречи лидеров. Это прозвучало на фоне запроса Киева. Украина уже обращалась к Турции с идеей площадки для прямого разговора Зеленского и Путина. И в Кремле уже на это отреагировали не стандартным отказом, а якобы даже согласием. Главное, чтобы было для чего встречаться, и главное, чтобы встреча была результативной, и она может быть только для того, чтобы финализировать договоренность. Этому должна предшествовать серьезная работа, а главное политическая воля со стороны киевского режима. Политической воли пока мы не видим. Но что это согласие означает? Ведь главная проблема никуда не делась. Турция хочет вернуть переговоры, а Кремль дает понять, что говорить готов только на своих условиях и только ради финального оформления договоренностей. То есть Анкара снова примеряет на себя роль посредника, но между желанием собрать встречу и реальной готовностью сторон все еще огромная дистанция. Одна из самых обговариваемых тем наконец-то получила развязку. Дружба снова качает российскую нефть в Словакию. После 3-месячной паузы Братислава подтвердила, поставки возобновились ночью. Формально это техническое восстановление маршрута через Украину, а на самом деле еще одно напоминание, что даже на фоне войны и громких заявлений Европа до конца от российской нефти так и не отцепилась. Если вы спросите меня, верю ли я, что трубопровод «Дружба» будет и дальше, и дальше, и дальше транспортировать российскую нефть, я не могу на это ответить и не собираюсь сейчас делать никаких прогнозов. Я считаю, что вчера и сегодня, благодаря достигнутым договоренностям по кредиту и по открытию трубопровода «Дружба», были заложены серьезные отношения между Украиной и Европейским Союзом.
Но история тут не только про сырье. Возобновление транзита может разблокировать и большой политический торг. Речь о кредите Украине на 90 миллиардов евро, который Венгрия и Словакия держали на стопе с февраля. Трубопровод встал после повреждений в конце января. Будапешт и Братислава обвиняли Киев в умышленной остановке. И сейчас Роберт Фицо заявляет, что то, что дружба запущена, означает, что виноват Киев. Украина отвечала, что нужен был ремонт, теперь нефть снова пошла, а значит вместе с ней снова пошли и старые вопросы. Кто от кого на самом деле зависит и где у Европы заканчиваются принципы, когда начинается дешевое сырье. Пишите свои ответы, свои варианты в комментариях под видео. США резко разворачиваются. Заявления двухнедельной давности катастрофически устарели. Вашингтон снова смягчает удар по российской нефти. И не из жалости к Москве, как заявляют там. Глава Минфина Скотт Бессент заявил, что продлил еще на 30 дней послабления по санкциям на морские поставки российской нефти. Причина – давление со стороны стран, которые сильнее всего боятся дефицита нефти после закрытия Ормузского пролива. По его словам, с такой просьбой к Вашингтону обратились представители примерно 10 государств во время встреч МВФ и Всемирного банка. Казначейство смогло создать ситуацию, при которой на воде находится более 250 миллионов баррелей. И думать об этом нужно так. Когда я сегодня сюда ехал, цены на нефть были на уровне $100. Если бы мы не дали это послабление санкций, они могли бы быть на уровне $150, потому что мир оказался очень хорошо обеспечен поставками. Министр говорит, что, цитирую, «если Россия продавала свою нефть с дисконтом в 20%, я могу вам сказать, что 100% от 100 – это меньше, чем 80 от 150, и американский потребитель оказался в более выгодном положении». Конец цитаты. Министр также попытался сбить волну критики и заявил, что оценки, будто Иран уже заработал на этом больше $14 миллиардов – это миф, но никакой другой цифры при этом не назвал. То есть схема выглядит так. Вашингтон снова отступает под давлением глобального нефтяного страха, а вопросы о том, кто на этом в итоге выигрывает, повисают в воздухе. В Пентагоне еще одна внезапная встряска. Министр ВМС США Джон Феллон ушел с поста немедленно, а его обязанности временно передали заместителю Хангу Као. Официально причины не объяснили, публично все подали довольно сухо. Покидает администрацию. Это стандартная формулировка последних недель для Пентагона. За короткое время ряд высших военных чинов ушли в отставку. И это происходит в момент, когда американский флот завязан сразу на нескольких кризисах. От напряжения вокруг Ирана до проблем с кораблестроением и внутренними разборками в Пентагоне. Медиа пишут, что речь скорее не о спокойной отставке, а о принудительном уходе на фоне конфликтов и недовольства его работой. Что это, как не сбой в оборонной политике США? Как думаете? Честное признание разведки, которая не может оставить равнодушным, и уровень беспокойства растет. Для того, чтобы атаковать НАТО после окончания войны в Украине, России нужен будет совсем короткий промежуток времени на подготовку. Пока украинская оборона держит фронт, это сдерживает и рост прямой российской угрозы для Альянса. Москва не просто воюет, а параллельно готовит почву для следующего раунда агрессии. По оценке нидерландской разведки, после окончания войны ей может хватить примерно года, чтобы подготовиться к столкновению с НАТО. И речь не только о танках и ракетах. В отчете прямо говорится, что Кремль может делать ставку не на лобовую войну со всем НАТО, а на ограниченный удар, гибридную атаку, диверсии, шантаж и попытку расшатать альянс изнутри. Россия уже восстанавливает армию, наращивает производство оружия, копит боеприпасы и усиливает беспилотное направление. Также в отчете разведка признает, что Китай уже не так сильно и скрывает свое участие в войне. В нидерландской разведке считают, Пекин связывает исход войны в Европе со своими интересами в Азии, прежде всего вокруг Тайваня. Если Россия проиграет, у США и их союзников освободятся руки для давления на сам Китай. Поэтому Пекин все активнее играет в долгую, поддерживает нужный ему мировой хаос и параллельно строит альтернативу западному порядку.
Отбой тревоги, расходимся. С другой стороны, Россия не готова ударить по НАТО, по крайней мере сейчас. Глава МИД Латвии Байба Бража заявила, что у Москвы нет военных ресурсов для атаки на страны Альянса, включая Балтийский регион. Это подтверждает и латвийская разведка, и данные союзников. Причина простая. Все, что у России еще осталось, брошено на войну против Украины. Потери, как утверждает Рига, уже дошли примерно до 1,3 миллиона убитых и раненых. Хотя Россия в настоящее время все еще способна поддерживать военную машину, долгосрочные перспективы ее экономики негативны. Резервы истощаются, инфляция сохраняется, а правительство готовит общество к более тяжелым временам. Но расслабляться никто не спешит. Латвия, подчеркивает, Кремль продолжает давить не только ракетами, но и дезинформацией, чтобы расшатать доверие к НАТО и ослабить поддержку Украины. Заявление прозвучало после слов Зеленского о возможной новой мобилизации и подготовке России к новой фазе войны. Рискнуть своей жизнью решил британский принц, только чтобы напомнить, что война все-таки идет. Принц Гарри снова приехал в Киев. На вокзале он коротко сказал: «Приятно снова быть в Украине». Герцог Сассекский приехал, чтобы напомнить миру: война никуда не исчезла, даже если внимание уже уехало на другие кризисы. Во время поездки он должен участвовать в Киевском форуме по безопасности, встретиться с украинскими ветеранами и посетить гуманитарные проекты, связанные с разминированием. Президент Путин: ни одна страна не получает выгоды от продолжающейся гибели людей, свидетелями которой мы сейчас являемся. Еще есть момент, чтобы остановить эту войну, предотвратить дальнейшие страдания как украинцев, так и русских и выбрать другой путь. Это уже не первый его приезд. Гарри последовательно держит украинскую тему в публичном поле и говорит о ней не как о далекой трагедии, а как о войне, которая касается всей Европы. На фоне усталости мира от новостей из Украины такой визит не просто жест поддержки, а попытка снова вернуть внимание туда, где люди продолжают жить под ударами каждый день. В прошлом выпуске принято решение, которое резко усиливает Украину. В России делят страну на господ и чернь. У режима Путина все хуже, чем в отчетах, а на Ближнем Востоке внезапно выяснилось, кто прикрывает американские базы. Если еще не видели, обязательно посмотрите, а мы с вами встретимся уже утром.